Всем привет, друзья! У меня на приеме Эвелина. Эвелина, расскажи, пожалуйста, что тебя беспокоит? Здравствуйте. Пришла к вам с вопросом и помощью. У меня болит шейный отдел. Болит он день через день. Никак в головные боли это не уходит, ничего. То есть только вот шейный отдел и болит при поворотах иногда, болит при наклонах. Вот. А иногда он просто затихает. У тебя сидячая работа? Нет. Активная, да? Да, я занимаюсь танцами. Еще и танцами занимаешься. Так, что мы подготовили? Позвоночник. Тут в процессе, так сказать, выяснилось в процессе массажа, что еще в коленных суставах реактивный артроз и гигрома лучезапястных, да? Все, поехали, работаем. Так. Сейчас по пояснице пройдемся. Не напрягайся, расслабься, все хорошо. Так, ребрышки. Вот у нас с этой стороны. И расслабляешься с этой. Чуть-чуть крестец оттянули. Это крестец L5S1 сочленение. Поехали дальше. Вот так вот. Так, что у нас тут сработало? Второй, третий и принцип плечевой сустав. В другую сторону голову поверни. Ты как там, хорошо воспринимаешь? У меня супер. Ослаб. Тут тоже чуть-чуть сработало. Поехали дальше. Посмотрим сразу тазобедренный. Таким образом. Да нет, все хорошо. Еще поработаем с коленным суставом сегодня. Тут пока в порядке. По стопе. Хорошо. Немножко грудную сейчас попродавливаем. Прекрасно. И самое интересное, у нас работа предстоит сегодня с шеей. Все говорят, одинаково делаете. Тут каждый раз углы, все по-разному. Это от C5 до C7. Тоже выставлять нужно. Отлично. Там звуки какие-нибудь издаешь? Да, все круто. Звуки. Спортсмены ничего не боятся никогда. Да? Так, сейчас завязочки завязываем. На здоровье. Обычно спасибо за процедуру, но за завязочки тоже. Лайк. Так. Что-то от тебя какие-то эмоции сегодня произойдут? По-моему, бесстрашная. Давай еще по пояснице можно проделать такое. Так как растяжка хорошая, мобилизацию крестца расслабь. Сделать тоже можно. Так, ложись на бочок, ко мне в лицо. Таз двигаешь ближе к краю. Еще? Ага, вот так, хорошо. Смотрите, тут по тазу, не конкретно тут, а часто люди думают, что это одно и то же делается. На самом деле нюансы есть.
То есть мы можем, если таз, допустим, уходит вниз, то мы стараемся с левой стороны, то мы будем толкать вперед и вверх, вот так, вектор направления туда будет. Если таз уходит наоборот вверх, то мы будем вниз оттяжку делать. Поэтому во время самой манипуляции это не совсем понятно и видно. Ну и угол, как сгибается нога, тоже имеет значение. Так. Так. Ну, тут совсем чуть-чуть нам надо скорректировать. Туда. Ну, поближе таз там. Так, так. Вот сейчас мы взяли вот здесь, потому что нам нужно как раз поработать с первым позвонком. Был мой первый звук за все время. Не первый, да. Первый позвонок. Так, давай еще раз вот сюда. Раз чуть-чуть поближе. Я попробую и здесь с первым поработать. То есть мы склон, угол у нас вот, значит и работа у нас тоже тут будет происходить. Так, садись спиной ко мне, поближе ко мне двигай таз, прямо на край кушетки, да. Ноги расставляешь, ну, лапки кушать, еще ближе ко мне таз. Так, все, окей. И делай ручки вот так вот. Я эти руки сделаю. Это сюда хватишь. Это вниз пошло. А чуть-чуть грудную. Расслабься. Голову опусти. Угу. Хорошо. Ну тут в принципе ничего нету. Уже все отманипулировано. Поэтому все хорошо. Можешь садиться на кушетку. Вот так вот, спиной ко мне. Угу. За голову замочек. Ну, это верхний грудной у нас. Растяжка хорошая. В целом проблем нет. Ну, сейчас на средний грудной сделаем скруточку. Хорошо. В принципе, этот прием заменяет то, что мы подкладываем руку под позвоночник, когда скругляем. Ложись на спину. Так, у нас сейчас будет работа и с коленным суставом. Давай сюда. Уже что-то хрустнуло. Хорошо. О, это был таз. Я не забыла, слышно, нет? Да. Чуть-чуть коленом сейчас. Ну, со стопами нужно вот так поработать тоже. Так. Нормально. Здесь. Ну, оттянули немножко голеностопчик. Ну и самая основная у нас работа будет сейчас с шеей. Чуть-чуть повыше ко мне. Угу. Ну, хорошо ползешь. Так, расслабь мышцы. Тут у нас задача будет вправить FC1. Все, отпускаешь мышцы. Это верхний. C2, C3. Думаю, что C1 сейчас еще будет.
Ну, ты вообще бесстрашно. Проверим сейчас ширку тут. Ну все, оно ограничений не имеет. Вот поворачивается полностью, как у жирафа на 180 градусов. Так, ну еще верхний грудной чуть-чуть проделаем. Не, лежит. Ой, Тебе лежать, ничего не делать. Так. Ничего не делаешь. Все остальное я сделаю. Расслабь. Все, ок. В другую сторону. Между лопаткой и позвоночником у меня рука лежит. Ну, тут все хорошо, все двигается. Ну, осталось декомпрессию. Лежим, никуда не убегаем. Я сам так руками сделаю. Нам тут не понадобится, в общем, утяжеление. То есть как раз под череп у меня палец стоит. Челюсть закрой. И расслабься хорошенько. Угу. Так, как-то потянулась? Да. До куда потянулась? Не прям сильно, мне кажется. Сильно потянулась? До поясницы? Ну нет, как будто... Только шея. Только шея вроде, кстати. Угу. Типа, Давай чуть-чуть. Теперь мы сделаем по-другому. Общий такой протяжку. Мне больше на шею нужно было инициативу. Подними голову. Оп. Да. Угу. Так, челюсть закрою и расслабься. Угу. А так? Шея. Тоже шея. Угу. Прекрасно. Прям шея сегодня вытянется. Будешь. Как жираф. Как жираф. Можно еще. Угу. Все хорошо. Проверяем. Переворачивайся на живот. На локти становись. Локти вместе. Так, чуть-чуть как опусти голову. Прекрасно. Все, можешь вставать. Ну, Сейчас. да. Ждем. Так, теперь спиной ко мне встань. Прижми подбородок к грудной клетке. Только подбородок. Угу. Есть тут что делать у нас по 7-му шейному. Так что делай вдох глубокий, задерживай дыхание. Подожди. Глубокий вдох сделай. Угу. Так. Дубль 2. Еще раз. Вдох. Ну вот. У тебя эмоции не дождешься. Фигут. Ничего себе вообще. Мужики в обморок падают. Реально? Ну, приблизительно. Дай кисть посмотрим, что у тебя там. Угу. Ну что, звуки будут? Озвучка будет. Да не надо. Все, она на дзене. У нас все естественно. Я просто изначально думал, что сейчас мы выдавим из нее. Ну, не вообще. Как ты себя чувствуешь? Супер вообще. Не больно было? Нет. Нет? Прекрасно? Да. Ага. А после? Супер, как будто чушь. Ничего, никакого дискомфорта? Все? Не-не-не. Наоборот, так все. Ну ты просто создана для мануальной терапии, девушка. Все, давай, спасибо тебе. До новых встреч в эфире. Подписка, лайк. Всем good.